В нашем мире в мотоциклетном очень много обаятельных людей. Но я был вот тем самым ямайским лыжником, который приходил на какую-нибудь фантастическую тусовку, где стояли передо мной лучшие там, представители всего этого мира, и показывал журнал, который был на самом деле, я сейчас смотрю, он клевый был. Он был клевый клевый, да. То есть мне не стыдно сейчас, спустя 25 лет, сказать вот это вот. Причем не зная ни черта, ни про издательское дело, ни по сути про мотоцикл на тот момент, мы умудрились за счет вот этой страсти сделать действительно классный продукт.